Однокомнатная квартира, 45 квадратов, ЖК «Мелодия». На входе шкаф-купе 60 сантиметров, щиток перенесен, домофон, интернет, розеточка, все сделано. Санузел 5 квадратных метров, туалет, инсталляция, такая декоративная стена, место для стиральной машины, комната, розетки под телевизор, сплит-систему, точечное освещение, установлен шкаф, с доводчиками, шкаф практически до потолка. На полу такая плитка. Большая кухня-гостиная 20 квадратных метров, кухня в потолок. Диванчик, розеточка, под телевизор все сделано. Место для холодильника. Такая вот лоджия. На улице ночь, но окна с стороны ЖК «Кристалл» и леса.